오늘 마지막 강의인데요. 오늘 마지막 세 강은 말씀의 내용이 참 많습니다. 그래서 제가 특별히 예화를 들거나 설명 없이 성경 말씀 가지고 언약적 단어 그대로 바로 말씀을 선포하도록 하겠습니다. 오늘은 신앙의 А, 발판 10가지입니다. Сегодня у нас идет лекция, и так как содержание очень большое, поэтому я буду просто зачитывать места из Писания, особо не буду объяснять. Давайте сегодня рассмотрим 7-я лекция, тема «10 оснований веры». 역대상 29장 10절로 14절 말씀을 보도록 하겠습니다. Давайте зачитаем 2 Паралипоменон, 29 глава, 10절 10 по 14 стих. 10절 14절만 읽어보겠습니다. 다윗이 온 회중 앞에서 여호와를 송축하여 이르되 우리 조상 이스라엘 하나님 여호와여 주는 영원부터 영원까지 송축을 받으시옵소서. 여호와여 위대하심과 권능과 영광과 승리의 위엄이 다 주께 속하였사오니 천지에 있는 것이 다 주의 것이로소이다. 여호와여 주권도 주께 속하였사오니 주는 높으사 만물의 머리이심이니이다. 아멘. Читаем. «И благословил Давид Господа перед всем собранием, и сказал Давид, «Благословен Ты, Господи, Боже Израиля, Отца нашего от века и до века. Твое, Господи, величие и могущество, и слава, и победа, и великолепие, и все, что на небе и на земле Твое. Твое, Господи, царство, и Ты превыше всего, как владычествующий. И богатство, и слава от лица Твоего, и Ты владычествуешь над всем, и в руке Твоей сила и могущество, и во власти Твоей возвеличить и укрепить все. И ныне, Боже наш, мы славословим Тебя и хвалим величественное имя Твое. Ибо кто я и кто народ мой, что мы имели возможность так жертвовать, но от Тебя все, и от руки Твоей полученное мы отдали Тебе. Аминь». 구원받은 하나님의 자녀가 이제 성삼위 하나님과 함께 신앙생활을 하게 되어집니다. Спасенные чада Божьи ведут жизнь веры вместе с триединым Богом. 하나님 앞에서 하나님과 함께 하나님의 영광을 위하여 살아가는 게 신앙생활입니다. Жизнь веры — это когда мы с вами живем перед Богом, вместе с Богом, ради Божьей славы. 그래서 이 10가지 발판은 말씀으로 깊이 각인 뿌리 체질 내려지도록 기도하셔야 됩니다. Поэтому мы с вами должны молиться за то, чтобы вот эти 10 оснований веры стали нашим запечатлением, корнем и сущностью. 바로 말씀을 나누도록 하겠습니다. Давайте начнем. 우리의 신앙의 첫 번째 발판이 뭐냐? 하나님의 절대 주권을 믿는 것입니다. Первое основание веры — мы верим с вами в абсолютный Божий суверенитет. 다윗이 역대상 29장 10절로 14절에 부귀영화가 하나님 손에 있고 모든 것이 다 하나님의 손에 있다라고 고백했습니다. Вместе с Писанием, которое мы зачитывали, Давид сказал, что все от Господа, все принадлежит Ему. 이게 바로 다윗의 기도였습니다. Это была молитва Давида. 한나가 기도 응답받고 나서 사무엘상 2장 1절부터 14절에 인간의 모든 행사화복이 하나님 손에 있다라고 기도했습니다. После того, как Анна получила ответ, 1 Царств, 2 главе, с 1 по 10 стих, она говорила о том, что все благословения, проклятия, жизнь и смерть находятся в руках Божьих. 전도서 3장 1절로 10절에 보니까 솔로몬이 우리 인간의 모든 일에 시간과 기한을 하나님이 다 정해 놓으셨다라고 고백했습니다. И также Екклесиаст 3 глава, с 1 по 10 стих, Соломон говорил о том, что все сроки, все какое-то время, все события происходят именно в то время, когда Бог этому позволяет, и Бог запланировал. 마태복음 6장 25절로 33절에 예수님께서 제자들에게 기도를 설명하시면서 우리 인생의 모든 것을 다 하나님이 준비하셨기 때문에 걱정하지 말아라고 말씀하셨습니다. И далее Матфея 6 глава, с 21 по 33 стих, Иисус говорил ученикам, Он учил их молиться и говорил, чтобы они ничем заботились, потому что абсолютно все уже Бог подготовил для нашей жизни. 창세기 1장 1절을 탁 펼치면 하나님이 자기 자신이 누구인지를 설명해 놓으셨습니다. Бытие 1:1 Бог объяснил, кем Он является. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Вначале сотворил Бог небо и землю. 하나님이 모든 것을 다 창조하신 것을 우리는 믿습니다. Мы верим, что Бог сотворил все. 에베소서 1장 3절로 3절부터 그 장을 딱 읽어보면은 그 창조할 때 이미 영세전에 다 예정하셔서 창조하셨다라고 말씀하셨습니다.
Ефесянам 1 глава с 3 стиха, если почитать, если дальше до конца, то мы можем видеть, что Бог все сотворил, и Он предуставил, Он все предопределил еще до сотворения мира. 하나님이 모든 걸 설계하고 계획하셔서 그것을 섭리해 가신다라고 말씀하십니다. Бог все запланировал еще до сотворения мира, и Бог все это совершает в своем провидении. 하나님이 계획하신 모든 것을 경륜해 가신다라고 우리에게 약속하셨습니다. Бог обещал, что Он Он имеет свой промысел на все, что Он запланировал, Он все это совершает. 모든 것들 속에 작정된 시간표가 있음을 약속하셨습니다. Бог обещает нам, что на все события есть предопределенное расписание. 그래서 하나님은 우리에게 모든 불신앙을 다 버리고 하나님의 능력을 믿는 그 믿음을 회복하라고 말씀하십니다. Поэтому мы сами должны оставить все свое неверие и верить в Божью силу. 그래서 히브리서 11장 1절로 6절에 보면은 믿음이 없이는 하나님을 기쁘게 할 수 없고 하나님을 찾는 자에게 응답 주시는 그 하나님을 믿어야 된다라고 말씀하십니다. Поэтому Евреям 11 главе с 1 по 6 стих говорится о том, что без веры угодить Богу невозможно, и для того, чтобы приходить к Богу, необходимо веровать, что Он есть. 우리 인생의 과거, 현재, 미래가 하나님의 절대 주권 안에서 하나님이 다 설계하시고 계획해 놓으셨습니다. Абсолютно все наше, и прошлое, настоящее, и будущее, Бог все это запланировал. 두 번째는 하나님의 방법입니다. Второе основание веры – это Божий способ. 역사의 주인공이 그리스도이십니다. А главным героем истории является Христос. 하나님은 그리스도를 통하여서 모든 인류를 구원하실 계획을 세우셨습니다. Бог запланировал через Христа спасти всю вселенную. 그래서 에베소서 1장 3절로 5절에 하나님은 영세전에 인간을 구원하실 모든 계획을 세우셨습니다. Ефесянам 1 глава с 3 по 5 стих сказано, что Господь запланировал спасти все человечество через Христа. 이미 하늘나라에서 천사가 타락해가지고 인간을 멸망으로 끌고 갈 것을 아시고 구원의 모든 계획을 영세전에 계획해 두셨습니다. Так как еще до сотворения человека ангел грехопал в небесном царстве, поэтому перед тем, как сотворить человека, Бог уже запланировал, как он может человека спасти. 그분이 요한복음 1장 14절에 하나님이 성육신 하셔서 구원의 길을 열어주셨습니다. И вот этот план осуществился, Иоанна 1:14, Спаситель пришел в теле человека на эту землю, воплотился. 그리고 그분이 우리를 위하여 십자가에 죽으시고 3일 만에 부활하셨습니다. Ради нас Он умер на кресте, и через 3 дня Он воскрес. 고린도전서 15장 3절로 4절에 구약의 예언된 말씀대로 죽으시고 구약의 예언된 말씀대로 부활하셔서 사단의 권세를 멸하셨습니다. 1 Коринфянам 15 глава с 3 по 4 стих говорится о том, что по Писанию Он умер, по Писанию Он воскрес и разрушил власть дьявола. 갈보리산에서 피 흘려 죽으심으로 원죄, 자범죄, 우상 숭배, 죄의 모든 죄와 저주를 끝내셨습니다. Благодаря тому, что Он пролил свою кровь на кресте и умер, Он разрушил все власть греха, проклятий, бедствий. Иоанна 19:30. 그 부활하신 주님은 성령으로 지금 역사하셔서 마태복음 24장 14절에 천국에서 시작된 이 복음이 전 세계 현장에 증거되도록 지금도 역사하고 계십니다. И ведь это воскресший Иисус и сейчас действует для того, чтобы благая весть дошла до края земли. Матфея 24:14. 그래서 우리는 지금 이 시대를 살아가고 있습니다. И потом придет во второй раз. И мы сейчас с вами живем именно в такую эпоху. 복음이 다 증거되어지면은 하늘에서 재림주로 내려오는 게 아니고 우리 안에 계신 하나님이 재림주로 서시는 겁니다. И когда придет конец всему, тогда Бог не придет с небес, Он сейчас пребывает внутри нас, и Он как бы из нас придет второй раз. 그래서 요한계시록 20장 12절에 심판주로 서셔서 그리스도를 믿는지 믿지 않는지를 기준으로 심판하십니다. И далее Откровение 20:12 сказано о том, что Он придет как господин суда, и Он решит, кто получит спасение и кто не получил спасение. 우리 인생에 세 가지의 문제를 심판하십니다. В нашей жизни суду надлежит 3 проблемы решаться на суде. 살아 있을 때 그리스도를 믿음으로
하나님을 만났느냐, 하나님을 만나지 못했느냐, 이 불신앙을 심판하십니다. Значит, на суде что осуждается? Неверие. Если человек не верит в Бога. 그리고 우리의 죄 문제를 심판하십니다. И также осуждается грех. 이 사단을 지옥으로 가둡니다. И также сатана отправится в ад. 그래서 구원을 못 받은 사람들은 사단에게 잡혀서 지옥에 끌려갑니다. Те люди, которые не получили спасения, они вместе с сатаной пойдут в ад. 우리는 아담의 후손이기 때문에 원죄 해결 받지 못하면 마귀 따라 지옥에 갇힙니다. Мы с вами являемся потомками Адама, и если мы не получим решение на проблемы нашего первородного греха, мы пойдем вместе с сатаной в ад. 그래서 기원 전, 기원 후를 나누는 기준이 역사의 주인공이 그리스도이시기 때문입니다. Поэтому тоже история делится на два отрезка: до рождения Христа и после рождения Христа, потому что он является главным героем. 그리스도는 우리를 구원하기 위해서 이 땅에 구원자로 오셨습니다. Для того, чтобы спасти нас, Иисус Христос пришел спасителем. 그리고 этот мир. 하나님의 역사입니다. Третье основание веры — это Божье действие. 예수님을 영접하면 고린도전서 3장 16절에 우리의 몸을 성전 삼고 성령 하나님이 내주하십니다. Если мы принимаем Иисуса Христа в свое сердце, тогда Дух Святой входит внутри нас и делает нас храмом Божьим. 1 Коринфянам 3:16. 이걸 다른 말로 구원이라고 합니다. Другими словами, это называется спасение. 구원의 증거는 우리 안에 있는 보혜사 성령입니다. Доказательство нашего спасения — это Дух Святой, Утешитель, который пребывает внутри нас. 그 성령은 요한복음 16장 13절에 진리의 영인데 우리를 진리 가운데로 인도해 가신다라고 약속하셨습니다. Этот Дух Святой является Духом истины, и Он будет вести нас к истине, как это сказано в Библии. 성령께서 우리를 인도하는 것을 뭐라냐? 신앙생활이라고 합니다. Что такое руководство Духом Святым? Это и есть жизнь веры. 예수 안 믿는 사람은 마귀 종로로 타면서 마귀 인도받고 삽니다. Люди, не верующие в Иисуса Христа, руководимы злыми духами. 근데 구원받은 우리는 우리 안에 있는 성령이 우리의 삶을 진리 가운데로 인도해 가십니다. А мы с вами, получившие спасение, внутри себя имеем Духа Святого, который ведет нас к истине. 그 성령이 우리에게 세계를 복음화할 만큼 힘을 주시겠다라고 약속하셨습니다. Бог обещал, что этот Дух Святой даст нам силы настолько, чтобы мы могли завоевать мир. Деяния 1:8. 하나님의 성령으로 충만해지면은 그리스도의 증인 되어집니다. Если мы будем переполнены Духом Святым, тогда мы будем свидетелями Христа. 이게 하나님이 우리에게 주시는 능력입니다. Это и есть сила, которую дает нам Бог. 그리고 진짜 응답은 우리의 삶 속에 마가다락방의 성령이 역사한 것처럼 실제로 내 삶 속에 성령이 역사하는 겁니다. Самый настоящий ответ — это когда Дух Святой начинает действовать в нашей жизни, как Он это делал в горнице Марка, Деяния 2 глава, с 1 по 4 стих. 이게 눈에 보이지 않는 시공간 초월로 일어나는 일입니다. Это такое действие, которое происходит невидимым образом. Это действие, которое превосходит время и пространство. 성령이 역사하면 모든 흑암이 꺾이면서 하나님의 일들이 이루어집니다. Если действует Дух Святой, тогда разрушается тьма и совершаются Божьи дела. 특별히 이 성령은 전도와 선교의 문을 열어 가십니다. В особенности, Дух Святой открывает двери проповедования и миссионерства. 그래서 성경을 자세히 읽어보면은 사도행전을 읽어보면은 사도 바울 팀이 성령의 인도받기 위해서 항상 기도했습니다. Поэтому, если вы почитаете внимательно книги Деяний, вы можете увидеть, что команда Павла всегда молилась перед проповедованием для того, чтобы получить руководство Духом Святым. 그 말은 전도는 성령의 인도 따라 인도받아야 되기 때문입니다. Почему? Потому что проповедование — это такое дело, которое нужно делать по руководству Духа Святого. 사도행전 13장, 16장, 19장의 네피림 현장을 바울이 사역할 때 성령이 충만한 바울의 상태라고 기록되어 있습니다. В 13, в 16, в 19 главах книги Деяния написано, что когда Павел вел служение на месте действия, которое было переполнено исполинами, он всякий раз получал переполнение Духом Святым. 그 성령이 역사하니까 그 현장에 흑암 세력이 무너지면서 흑암이 주는 질병들이 치유되는 내용이 사도행전에 기록되어 있습니다. В книге Деяния говорится о том, что когда Павел был переполнен Духом Святым, так как Дух Святой действовал на месте действия, так как поэтому рушилась тьма, и люди получали освобождение и исцеление от тех болезней, которые пришли из-за темных сил. 갈라디아서 5장
22절로 23절에 보면은 우리 안에 있는 성령은 우리에게 우리의 삶에 9가지의 성령의 열매를 맺도록 인도하신다라고 약속되어 있습니다. Галатам 5 глава, с 22 по 23 стих сказано о том, что Дух Святой ведет нас, чтобы мы приносили плоды Духа Святого. 하나님을 향한 열매 3가지가 나오고요. 다른 사람을 향한 열매 3가지가 나오고요. 우리 자신이 맺어지는 열매 3가지에서 9가지가 나옵니다. 3 плода Духа Святого относительно Бога, 3 плода Духа Святого относительно самого себя и 3 плода Духа относительно других людей. 귀신만 실제로 역사하는 게 아니라 성령이 실제적으로 역사하고 계십니다. Бесы действуют не реально, а вот Дух Святой действует реально. 이걸 실제로 믿고 누리셔야 됩니다. Поэтому нужно реально верить в это и наслаждаться действием Духа Святого. 지금 성령은 역사하고 있습니다. Прямо сейчас Дух Святой действует. 성령은 영원토록 역사하십니다. И Он будет действовать вечно. 성령은 실제적으로 역사하고 있습니다. Дух Святой действует реально. 그 성령의 인도 따라 우리가 신앙생활을 하는 것입니다. И мы сами ведем жизнь веры именно в соответствии с руководством Духа Святого. 자, 그 성부, 성자, 성령 하나님이 우리에게 성경을 보증서로 주셨습니다. Итак, Бог, Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой дали нам Библию в качестве гарантии. 우리는 성경 66권을 하나님의 절대적인 언약이라고 믿고 신앙생활을 하고 있는 사람들입니다. Мы сами верим, что 66 книг Библии является нашей гарантией. 성경 66권에는 우리 인생의 문제와 인생의 문제를 해결하는 정확한 답이 들어 있습니다. В 66 книгах Библии содержится конкретная проблема, которая человечество, самая главная проблема человечества, и также конкретный ответ на эту проблему. 그래서 그 성경 안에서 우리 인생의 근원적인 3가지의 답을 찾아내셔야 됩니다. Поэтому мы с вами в Библии должны найти 3 главных ответа. 나는 누구인가? Кто я? 저는 예수 믿기 전에 진화론을 배웠습니다. 진화론. До веры в Иисуса я, значит, какой-то придерживалась идеологии. 그래서 내가 누구인지 몰랐습니다. Я не знала, кем я являюсь. Это эволюция, теория эволюции. 제가 예수님을 믿고 나서 성경을 펼쳐가지고 1장과 2장을 읽어보는데 내가 하나님의 형상대로 내가 창조된 인간이라는 것을 처음으로 알게 됐습니다. И после того, как я уверовала в Иисуса Христа, я открыла Библию, почитала, и я обнаружила, что, оказывается, я человек, который был сотворен Богом по образу Божьему. 내가 왜 예수를 믿어야 되는지 창세기 3장 사건을 통해 처음으로 깨달았습니다. И впервые я поняла, почему я должна верить в Иисуса Христа через события, которые описаны в 3 главе книги Бытия. 나는 예수가 4대 성인 중에 한 분이라고 배웠는데 이 예수가 그리스도로 오셔서 나를 구원하시는 분이라는 것을 처음 알게 되었습니다. До веры в Иисуса Христа я думала, что Иисус — это просто выдающаяся личность, общественный деятель, но потом, когда я поверила в Иисуса Христа, я впервые поняла, что Он пришел на эту землю для того, чтобы спасти меня. 그래서 두 번째, 예수 믿는 나는 이제 왜 살아야 되는지 그 삶의 이유와 목적을 성경에서 발견했습니다. И потом я уже выявила, для чего теперь я должна жить. 그리고 내가 죽고 나면은 나는 내세 어디로 가는지 성경 말씀을 통해서 정확하게 확인하게 되었습니다. И также через Писание я убедилась в том, что меня ждет после смерти. 요한복음 20장 31절에 사도 요한이 요한복음을 기록한 이유는 예수가 그리스도라는 사실을 알고 우리에게 생명을 주기 위하여 성경을 기록했다라고 말씀하십니다. Иоанна 20:31, апостол Иоанн написал, что Писание было написано для того, чтобы мы уверовали, что Иисус Христос, и веруя в Его, имели жизнь вечную. 예수님이 요한복음 14장 6절에 본인 당신이 생명이라고 약속하셨습니다. И также Иисус сам говорил о том, что Писание говорит о Нем. 그래서 그 예수님을 믿으면 우리 안에 예수 생명이 심겨지는 겁니다. И поэтому, если мы верим в Иисуса Христа, у нас появляется жизнь. 이사야서 40장 8절에 하나님의 말씀은 영원한 말씀이라고 약속합니다. Исайя 48 сказано, что Божье Слово вечно. 디모데후서
3장 14절로 17절에 사도 바울이 디모데에게 서신서를 보냈는데 이 성경에는 구원의 지식이 들어있다라고 했습니다. 2 Тимофея 3 глава с 14 по 17 стих Павел написал письмо Тимофею и говорил, что в Писаниях содержится мудрость относительно спасения. 하나님의 사람으로 온전하게 하고 선한 일을 행할 능력을 갖추기 위한 교훈과 교육을 위해서 성경을 주셨다라고 했습니다. Значит, Писание может умудрить во спасение, также оно может научить, обличить, исправить и наставить в праведности. 그래서 제가 이 성경 말씀을 제가 렘넌트 사역의 천명으로 붙잡고 있습니다. Вот я ухватилась за это место из Писания и для того, чтобы вести служение с ремнантами, именно основываясь на Библии. 요한계시록 1장 3절에 사도 요한이 어떤 사람이 복 있는 사람이냐? 성경을 읽는 자, 듣는 자, 지키는 자가 복 있는 사람이라고 고백했습니다. Откровение 1:3 апостол Иоанн сказал, кто является блаженным человеком? Блажен тот, кто читает, слушает и соблюдает слова Библии. 성경 66권에는 우리 인생의 문제와 우리 인생의 해답이 들어 있습니다. Потому что в Библии содержится проблема нашей жизни и ответ на эту проблему. 그래서 과거의 증인 문서가 성경입니다. Все, что значит, Библия, это описание того, что было в прошлом. 지금 일어나는 모든 문제의 해답 문서가 성경입니다. А также Библия является ответом на те проблемы, которые происходят сейчас, в данное время. 앞으로 우리가 천국 가고 난 이후에 미래 세계의 문제의 답이 성경에 기록되어 있습니다. И также в Библии есть ответы на те проблемы, которые будут происходить в будущем, когда, может быть, мы уже отправимся в Царство Небесное. 그리고 마태복음 5장 17절로 18절에 하나님의 말씀은 1.1획도 없어지지 않고 반드시 성취된다라고 하셨습니다. Матфея 5 глава, 17-18 стих сказано, что ни одна йота и черта не придет, пока не исполнится Слово Божье. 요한복음 1장 1절에 말씀은 곧 하나님이기 때문입니다. Почему? Потому что, как сказано в Иоанна 1:1, Слово есть Бог. 하나님은 자신의 하시는 약속을 반드시 지키시는 신실하신 하나님이십니다. А Бог является верным Богом, который совершает свое обетование. 그래서 우리는 성경 66권을 하나님과의 나와의 언약 관계 보증서로 붙잡고 있습니다. Поэтому мы с вами держимся за Библию, как за гарантийное письмо, которое Бог дал нам в качестве своего завета. 그래서 우리 인생의 가장 큰 응답은 정확한 언약을 붙잡는 겁니다. Самый лучший ответ для нас в нашей жизни, если мы будем с вами держаться за конкретный завет. Евреям 4:12. 어떤 언약을 붙잡고 있느냐에 따라서 응답이 다릅니다. Потому что в зависимости от того, за какой завет мы держимся с вами, такие и ответы мы получаем. 히브리서 4장 12절에는 놀라운 말씀이 기록되어 있죠. Евреям 4:12 написаны удивительные вещи. 살아서 역사하고 있는 말씀이라고 기록되어 있습니다. Сказано, что Слово Божие живо и действенно. 죽어 있는 말씀이 아니라 살아서 역사하는 말씀. Не мертвое слово, а живое и действенное слово. 우리의 영혼, 마음, 생각, 육신까지도 치유하는 능력의 말씀이라고 약속하고 있습니다. И сказано, что это слово имеет силу воздействовать на наш дух, душу, суставы, мозги. 그래서 성경은 보증서입니다. Библия — это гарантийное письмо. 성경에는 복음의 흐름과 기도의 흐름과 성경적인 전도 운동을 통한 세계 복음화의 흐름이 정확하게 기록되어 있습니다. В Библии конкретно записано 3 вида течения. Течение благой вести, течение молитвы и течение библейского проповедования. 자, 예수님을 믿는 우리는 우리의 몸은 하나님의 성전입니다. Наше тело является Божьим храмом. 자, 고린도전서 3장 16절에 구원받은 한 사람 한 사람이 성전입니다. 1 Коринфянам 3:16. Каждый из нас является Божьим храмом. 그리고 구원받은 자들의 모임이 성전입니다. И также собрание верующих людей, которые получили спасение, это тоже храм. 마태복음 18장
18절 20절에 두세 사람이 모여서 기도하는 곳에 하나님이 함께 하시고 그들의 기도가 응답되어질 거라고 약속되어 있습니다. Матфея 17 глава, с 18 по 20 стих сказано, что где двое или трое соберутся во имя Мое, там и я посреди них. 사도행전 18장 1절로 4절에 브리스길라 아굴라 부부가 있는 그 현장이 교회입니다. И также Деяние 18 глава, с 1 по 4 стих говорится о том, что то местодействие, на котором находились Прискила и Акила, являлись тоже храмом. 제가 이렇게 주중에 우리 교회 렘넌트 집에 가서 다락방을 합니다. Я иду, допустим, в среди недели я хожу по ремнатам, навещаю дома и провожу с ними горницу. 그리고 우리 교회 중직자님 가정에 가서 지교회를 세워놓고 전도 캠프 합니다. И также я навещаю также наших диаконов и провожу с ними кемп проповедования. 여기에 보좌의 능력이 임하는 교회입니다. Это и есть церковь, на которую сходит сила престола. 하나님은 이 현장에 성삼위 하나님이 말씀과 구원과 능력으로 역사하고 계십니다. И вот именно на этом месте действует Триединый Бог своим словом, силой и спасением. 사도행전 2장 42절에 저는 세원 교회에서 신앙생활합니다. Деяние 2:42. Я, допустим, веду жизнь веры в церкви Севон. 구원받은 성도들이 모이는 구원 공동체가 교회입니다. Собрание верующих, получивших спасение, является церковью. 그리고 우리가 빌립보서 3장 20절에 전 세계의 국적과 나라와 피부색이 다 다른 사람들 중에 예수 믿는 사람이 나중에 천국으로 모이잖아요. 그 천국이 바로 교회입니다. Все люди отличаются друг от друга, все живут в разных странах, отличаются культурой, цветом кожи, языком, но потом они все соберутся в Царстве Небесном, и Царство Небесное это тоже является церковью. 그래서 우리는 여기서 구원받은 한 사람 한 사람의 성도의 가치를 발견하셔야 됩니다. Вот из этого пункта мы с вами должны выявить ценность каждого верующего. 사도행전 20장 28절에 그리스도의 핏값으로 세운 교회라고 사도 바울이 고백했습니다. Павел говорил, что церковь куплена ценой крови Христа, Деяние 20:28. 하나님은 이 교회 공동체를 통하여서 세계 복음화를 이루어 가십니다. И Бог через эту общину совершает всемирную евангелизацию. 여섯 번째는 하나님의 계획입니다. Шестое основание веры — это Божий план. 많은 사람들은 자기의 계획을 위해서 나중심, 물질중심, 성공중심의 인생을 살아갑니다. Большинство людей живут ради исполнения своих планов, сосредоточившись на себе, на материальном и на успехе. 그런데 어느 날 우리 인생에 한계가 오기 때문에 또 종교, 우상, 흑암 문화를 찾아다니면서 집착합니다. Но из-за того, что однажды приходит предел, поэтому люди обращаются к религии, к идолам и к культуре тьмы. 세상에서 인기, 명예, 성공을 다 했는데 불신자 상태 6가지 운명이 어느 날 그 사람 인생 속에 다가옵니다. Несмотря на то, что, может быть, люди обладают всем честью, какими-то, значит, званиями, признанием в этом мире, но из-за того, что у них есть состояние неверующего человека, так как однажды настигают их, поэтому они сталкиваются с пределом. 그래서 결국은 무너지고 실패합니다. Поэтому они разрушаются и терпят крах. 그래서 우리는 말씀을 통하여 하나님의 절대 계획을 찾으셔야 됩니다. Поэтому нам с вами необходимо через Слово Божье обнаружить абсолютный Божий план. 제가 우리 렘넌트에게 이 성경 구절을 자주 읽어줍니다. 같이 읽어보겠습니다. 빌립보서 2장 13절에 나를 향한 하나님의 계획이 분명히 있습니다. Давайте прочитаем Филиппийцам 2:13. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действия по своему благоволению. 같이 찾아서 확인해 보도록 하겠습니다. 네. Зачитаем. Еще раз, 빌립보서 потому 2장 что 13절. по Филиппийцам 2:13. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действия по своему благоволению. 우리 안에 행하시는 분이 하나님이라고 분명히 기록되어 있습니다. Записано, что Бог производит. 하나님 자신의 기쁘신 뜻을 위하여 우리 한 사람 한 사람에게 소원을 담아놓고 행해 가고 계신다라고 약속합니다. Сказано, что по благоволению воли своей Он в каждом из нас производит свое действие. 이 땅에 내가 태어난 자체가 하나님의 계획입니다. То,
То, что я и родилась на этой земле, это уже есть Божий план. 우연히 엄마 아빠가 결혼해가지고 우리 렘넌트가 태어난 것처럼 보이지만 하나님 영세전에 21세기에 태어나게 하셔서 세계 복음화를 위하여 하나님이 계획하신 이유가 있습니다. Кажется, что ремнанты родились потому что, ну, чисто случайно, потому что папа с мамой поженились, и так получилось. Но на самом деле Бог относительно каждого ремнанта имеет свой план и имеет план относительно евангелизации мира. 시편을 읽어보면은 다윗이 그 사실을 알고 정확하게 고백한 내용이 나옵니다. И в Псалме также говорится, Давид говорит об этом. 하나님이 내 인생의 전체를 하루도 안 되는 시간 동안에 기록해 놓았다라고 고백했습니다. Значит, Давид исповедовался в том, что вся жизнь записана Богом до малейшей минуты. 저와 여러분이 каждой 얼마나 минуты. 소중한 사람인지 정체성을 붙잡으셔야 됩니다. Мы сами должны ухватиться через это за свою ценность. 나 한 사람 한 사람을 통한 하나님의 절대 계획이 있습니다. На каждого из нас есть абсолютный Божий план. 그래서 제일 먼저 나를 향한 하나님의 언약을 찾으셔야 됩니다. Поэтому необходимо в первую очередь найти, обнаружить Божий план, Божий, извините, завет относительно меня. 저는 에레미야서 1장 5절을 그 언약으로 가지고 있습니다. Я ухватила за Иеремия 1:5. 엄마의 복중에 짓기 전에 이 땅에 태어나기 전에 하나님이 구별하고 선택하여서 열방의 선지자로 세우셨구나. Там написано: «Прежде, нежели я образовал тебя во чреве и познал тебя, и прежде, нежели ты вышел из трубы, я осветил тебя пророком для народов, поставил тебя». 사도행전 9장 15절에 읽어보면은 하나님이 사울을 향한 하나님의 계획을 아나니아에게 먼저 알려주셨습니다. Если мы почитаем Деяния 9:15, мы можем увидеть, что Бог свои планы относительно Павла прежде позволил знать Анании. 바로 사울에게 알려주지 않고 하나님은 아나니아에게 메시지를 줘서 아나니아가 사울에게 가서 하나님의 계획을 알려줬습니다. Бог не сказал сразу свои планы относительно Павла самому Павлу. Сначала он сказал это Анании, а Анания уже потом пошел и доложил это Павлу. 그리스도의 이름을 증거하기 위해서 이방인들에게 임금들에게 이스라엘 후손들에게 전할 내가 택한 그릇이다 하고 하나님의 계획을 정확하게 알려주셨습니다. Бог точно сказал, что ты есть мой избранный сосуд, чтобы возвещать мое имя перед народами и царями и сынами Израилевыми. 그때 사울이 유다의 집에서 기도하고 있는 중이었습니다. И в то время Павел молился в доме Иуды. 하나님이 아나니아에게 나타나셔서 유다 집에 사울이 있음을 알고 이 언약을 전달해 주라고 말합니다. 그때 가서 팀 사역을 했습니다. И в этот момент Бог явился Анании и сказал ему свой план относительно Павла, и сказал: иди туда, в дом Иуды, там, потому что есть Павел, и скажи ему об этом. И Анания пошел туда и провел с Павлом командное служение. 저와 여러분이 후대에게 해줘야 될 사역이 바로 이거입니다. Мы с вами должны проводить с нашими потомками именно такое служение. 우리의 만남을 향하여 하나님은 모든 계획을 갖고 있습니다. Потому что на все наши встречи Бог имеет свои планы. 우리 만남을 통하여서 진짜 생명이 전달돼야 됩니다. Через наши встречи должна по-настоящему передаваться жизнь другим людям. 그래서 우리가 만나는 모든 사람에게 왜 구원을 받아야 되는지 그리스도가 누군지를 정확하게 이야기해 줘야 됩니다. Мы должны всем людям, с которыми встречаемся, точно рассказать, почему нам необходимо получить спасение, и рассказать им о Христе. 그리고 그 사람에게 언약과 미션을 심어 주셔야 됩니다. Необходимо также таким людям посеять завет и миссию. 그래서 우리 인생의 만남은 가장 축복된 만남입니다. Поэтому наши встречи, в нашей жизни, все наши встречи являются самыми благословенными встречами. 아브라함을 부르실 때에 너를 만나는 모든 사람이 너로 인하여 복을 받게 될 거라고 약속하셨습니다. Когда Бог призвал Авраама, Он сказал ему: все люди, которые будут с тобой встречаться, получат через тебя благословение. 그리고 세 번째 사도행전 16장 11절로 15절에 보니까 바울 팀이 빌립보 지역에 가서 루디아를 만나는 장면입니다. Деяние 16 глава, с 11 по 15 стих сказано, что Павел отправился в Филиппы, и там он встретился с Лидией. 주께서 루디아의 마음에 문을 여사 바울이 하는 말을 듣게 했다라고 기록되어 있습니다. Там в этом месте из Писания написано, что Бог открыл сердце Лидии, и она внимала словам, которые говорил Павел. 그 루디아가 바울에게 우리 집에 와서 같이 복음 운동 하자라고 초청했습니다. И
И тогда Лидия пригласила Павла в свой дом и сказала: «Если вы признали меня верной Господу, войдите в дом мой и будьте у меня». 제일 먼저 루디아의 가족들이 다 구원받았습니다. В первую очередь спасение получили члены семьи Лидии. 그리고 그 지역을 보고만 하는 일에 루디아의 가정을 하나님이 사용하셨습니다. И также Бог использовал Лидию очень драгоценным образом ради евангелизации районов, в которых она жила. 하나님이 사건을 일으켜서 바울과 신라를 감옥에 가게 해서 간수장의 가정을 보고만 한 일에 루디아의 가정이 쓰임 받았습니다. Лидия получила использование в том деле, когда Павел и Сила были заключены в темницу, получила использование в деле спасения темничного стража. 결국은 그 간수장의 가정을 통해서 로마 복음화의 문이 열려지기 시작했습니다. И вот через этого темничного стража впоследствии открылись двери евангелизации Рима. 저와 여러분의 가정과 가문을 통해 하나님은 세계 복음화하기를 원하십니다. Бог желает через нашу с вами семью и род совершить всемирную евангелизацию. Аминь. 아브라함이 우상 숭배하는 가문에서 성장했는데 그걸 끄집어내 가지고 하나님이 애굽을 복음하는 일에 그 가문을 사용하셨습니다. Вначале Авраам был таким человеком, который поклонялся идолам, но Бог призвал его и использовал его ради евангелизации Египта. 그래서 우리 가정과 가문은 한 나라를 살릴 계획을 세우고요. 한 선교사를 도울 만큼 응답받도록 기도하셔야 됩니다. Поэтому мы с вами должны молиться, чтобы наши семьи были использованы во всемирной евангелизации ради евангелизации одной страны и были использованы для того, чтобы помогать одному миссионеру. 그래서 우리 교육자님들께서는 성도 한 사람 한 사람을 향한 언약과 미션을 전달해 주셔야 됩니다. Поэтому мы с вами, служители, проповедники, заместители пасторов, должны служить верующим церкви и помочь каждому из них обнаружить свой завет и миссию. 하나님이 실제로 로마를 복음하는 일에 안디옥 교회를 사용하셨습니다. Бог использовал антиохийскую церковь ради евангелизации мира. 이 Деяния 성경 11 глава. 구절은 꼭 찾아서 읽어보셨으면 좋겠습니다. Хорошо было бы сейчас открыть Деяния 11 глава с 19 по 30 стих. 거기에 이런 단어가 나옵니다. 유대인에게만 복음을 전하는데 몇 사람이 헬레인에게 복음을 전하기 시작하더라. В этом месте написано, что они проповедовали никому, не проповедуя слово, кроме иудеев. А потом сказано, что говорили еленам, благовествуя Господа Иисуса. 다 자기 종족에게만 복음을 전하는데 로마 사람들에게 복음을 전하는 선교가 시작된 겁니다. Здесь началось миссионерство, когда уже проповедовали не только иудеям, но также и жителям Рима. 하나님이 제자들에게 주신 언약이 사도행전 1장 8절이었습니다. Бог дал ученикам совет Деяния 1:8. 핍박이 온 것처럼 보이지만 흩어진 제자들이 사도행전 1장 8절의 언약이 성취되어지는 걸음을 걷기 시작했습니다. Казалось бы, что начались серьезные гонения, но на самом деле рассевшиеся ученики ухватились за завет Деяния 1:8 и шли по пути исполнения этого завета. 전도와 선교의 방향을 딱 맞췄는데 하나님이 안디옥 교회에게 얼마나 큰 응답을 주셨는지 정확하게 기록되어 있습니다. И также в Библии написано, что антиохийская церковь ухватила за завет проповедания миссионерства, и поэтому Бог ее благословил. 주의 손이 함께 하셔서 많은 사람들이 구원받았다고 기록되어 있습니다. Сказано, что рука Господа была вместе с этой церковью и обратилось великое число. 하나님이 людей. 은혜를 베푸니까 많은 사람들이 은혜를 받기 위해 몰려왔다고 기록되어 있습니다. Так как Бог излил свою благодать, поэтому очень много людей собралось для того, чтобы получить спасение. 얼마나 저절로 전도가 되어졌냐, 얼마나 많은 사람이 왔냐. 바나바 혼자서 사역을 못할 만큼 바울을 데려와서 1년 동안 사역을 할 만큼 많은 제자들이 몰려들기 시작했습니다. Насколько велико было людей, которые получали спасение, сколько, естественно, получилось проповедование, сколько оно прямо шло у них хорошо, что Варнава не смог больше вести служение в одиночестве и позвал к себе Павла. 우리 알다시피 안디옥 교회에서 바울 팀을 구성해서 첫 번째 선교사를 파송하는 역사적인 순간이 일어납니다. Вы же знаете, да, что именно в это время впервые была отправлена первая миссионерская команда на миссионерство. 구약 시대에는 억지로 노예로 포로로 속국으로 막 끌려다니면서 억지로 선교했는데 지구가 생긴 이후에 처음으로 안디옥 교회에서 선교의 방향을 맞추고 선교사를 준비해서 파송시키는 최고의 응답을 받은 교회가 안디옥 교회입니다.
Вы же знаете, что в ветхозаветное время как проводилось миссионерство всемирное? Насильно. То есть Бог отправлял израильский народ в рабство, в пленение, в колонию, и так совершалось миссионерство всемирное. А сейчас впервые значит, церковь соответствовала направлению миссионерства. Были подготовлены миссионеры, и они были отправлены. Совершилось такое историческое событие. 저는 개인적으로 저희 교회가 안디옥 교회의 응답을 받는다라고 생각합니다. Я вот считаю, что наша церковь тоже получает ответ такой же, который получала антиохийская церковь. 복음 아니면 안 된다라는 답을 갖고 있는 제자들의 공동체였습니다. Почему? Потому что наша церковь является общиной таких людей, которые понимают, что без Христа ничего не получится. 전도와 선교의 천명을 가진 교회 성도들이었습니다. И почему? Потому что наша церковь, верующие нашей церкви участвуют в проповедовании и миссионерстве. 여러분 잘 읽어보면 그 시대에 기근이 왔는데 안디옥 교회 성도들이 빛의 경제 응답을 가장 크게 받았습니다. Если почитаем 11 главу Деяний, мы можем понять, что именно в это время начался голод по всей земле, но именно верующие ранее церкви получили огромное финансовое благословение, они получили ответ финансов света. 내가 섬기는 교회가 어떤 교회인지 언약 잡으셔야 됩니다. Вы должны ухватиться хорошенько за завет, именно понять, какой церкви вы служите. 교회 안에 교육자와 중직자의 만남이 어떤 만남인지 가치를 발견하셔야 됩니다. Вы должны выявить ценность встречи, допустим, встреча между заместителем пастора и лидером простых верующих. 우리 교회에 새 가족이 한 명이 왔다? 기적 같은 사람이 우리 교회 온 겁니다. Если в вашу церковь пришел новообращенный, то это произошло чудо. Это событие равно чуду. 복음 가진 교회에서 렘넌트가 자라나고 있다? 미래를 살릴 주인공입니다. Если в вашей церкви подрастают ремонты, вы должны знать, что они являются главными действующими лицами, которые будут спасать будущее. 데살로니가 지역에 야손이라는 제자가 있었습니다. В Фессалониках был Иасон, Деяния 17 глава. 이 데살로니가 지역에서 바울이 새 안식일 동안 왜 예수님이 죽어야 되고 부활해야 되는지 그리스도의 당위성을 일심으로 전한 현장입니다. В Фессалониках Павел в течение 3 суббот говорил о естественности Христа, почему он должен был умереть, пострадать, почему он должен был воскреснуть. 이 지역의 제자들이 어느 정도로 신앙생활을 잘했냐? 데살로니가 전서 후서를 읽어보면은 바울이 세운 7교회 중에 가장 신앙이 좋은 교회가 데살로니가 교회라고 기록되어 있습니다. Насколько хорошо верующие в Фессалоникийской церкви вели жизнь веры. Если почитаем 1 Фессалоникийцам и 2 Фессалоникийцам, можем видеть, что Павел хвалит эту церковь, говорит, что они самая лучшая церковь из всех церквей, которые Павел поставил. 각처에 소문이 날 만큼 응답받은 교회가 이 데살로니가 지역에서 나왔습니다. Сказано, что эта церковь была самая имеющая надежду церковь. 하나님의 계획은 우리의 삶의 모든 현장은 선교지입니다. Все места действия, на которых мы находимся, являются местом миссионерства. 이걸 다른 말로 말하면 나, 가정, 만남, 교회, 지역에 하나님의 모든 계획을 이루기 위해서 나를 부르신 겁니다. Что это значит? Это означает, что Бог призвал меня для того, чтобы совершить свой план относительно меня самого, относительно моей семьи, относительно моего района, моих встреч, моей церкви. 구원을 받은 모든 성도는 선교사입니다. Все верующие, получившие спасение, являются миссионерами. 불신자는 우리의 선교의 대상자입니다. А неверующие являются объектом миссионерства. 하나님은 우리와 관련된 모든 현장의 모든 사람이 복음을 다 듣게 하기를 원하십니다. Бог желает, чтобы все люди на всех местах действия, которые имеют к нам отношение, услышали благую весть. 그래서 우리는 5가지 삶을 통하여서 복음 운동을 향한 하나님의 계획을 찾으셔야 됩니다. Мы с вами должны выявить Божий план через 5 основ успеха. Это там горница, миссионерский дом, да, командное служение, поместная церковь и так далее. 7번째가 하나님의 통치입니다. 7. Основание веры – это Божье правление. 이걸 정말로 믿으셔야 됩니다. Вы по-настоящему должны верить 시편 в это основание. 136편 1절부터 16절에 우리의 모든 생사화복이 하나님의 절대 주권 안에 있다라고 기록되어 있습니다. Псалом 138, с 1 по 16 стих сказано, что благословение и проклятие, жизнь и смерть находятся в руках Божьих. 마태복음 28장 18절로 20절에 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 그리스도께서 우리 안에 항상 함께 하시겠다라고 약속하셨습니다. И также Матфея 27 глава, с 18 по 20 стих сказано, что вся власть на небе и на земле дана Господу.
욥기서 12장 10절에 보면은 욥이 동물의 목숨과 사람의 생명이 하나님의 손에 있다라고 고백했습니다. Иов 12:10 сказано, что Иов исповедовался и сказал, что душа всего живущего находится в руках Божьих, и дух всякой человеческой плоти тоже находится в руках Божьих. 그래서 욥이 욥기서 23장 10절에 신앙 고백하는 것을 내가 가는 길을 하나님이 아신다라고 고백했습니다. И также Иов 23 глава 10 стих, Иов сказал, что Бог знает путь мой. 우리의 생사화복을 주관하십니다. Бог свой управляет жизнью, смертью, благословением и проклятиями. 우리의 흥망성쇠를 주관하십니다. И также управляет возвышением и унижением. 우리의 생로병사를 하나님이 Значит, 주관하십니다. и также управляет рождением и старением, болезнями и смертью. 정말로 그분이 우리를 통치하고 다스린다라면 그 어떤 불신앙 염려도 다 버려야 됩니다. Для того, чтобы по-настоящему верить в этот факт, нужно оставить все свое неверие, все свой ропот и недовольство. 우리의 인생의 주인이 누구인지 아셔야 됩니다. Мы должны понимать, кто является по-настоящему хозяином нашей жизни. 불신자의 인생의 주인은 마귀입니다. Хозяином жизни верующих является дьявол. 우리 인생의 주인은 성삼위 하나님이십니다. А нашим хозяином является триединый Бог. 여덟 번째는 하나님의 섭리입니다. Восьмое основание веры – это Божье провидение. 하나님이 원래 우리 인간에게 창세기 2장 17절에 선악과 열매 먹지 말라는 언약을 주셨습니다. В Бытие 18 сказано, что Бог дал человеку завет не есть плод познания добра и зла. 근데 창세기 3장 사건을 통하여서 우리 인간이 로마서 5장 12절에 그 선악과 열매를 따먹는 죄를 짓게 됩니다. Но из-за обещания дьяволом человек совершил грех и съел плод познания добра и зла. Римлянам 5:12. 그래서 원죄로 인하여 인간에게 죽음이 왔다라고 말씀하십니다. Поэтому через грех вошла смерть к людям. 로마서 6장 23절에 원죄로 인하여 값이 죽음이 왔다라고 기록되어 있습니다. И Римлянам 6:23 сказано, что из-за греха пришло возмездие смерть. 히브리서 9장 27절에 한 번 죽는 것은 사람에게 정해져 있는데 우리의 인생은 시한부 인생입니다. Евреям 9:27 сказано, как человекам положено однажды умереть, а потом суд, наша жизнь ограничена. 죽음 이후에 반드시 심판이 있습니다. После смерти обязательно будет суд. 전도서 12장 1절부터 7절을 읽어보면은 육신은 흙으로 돌아가지만 인간의 영혼은 하나님께로 돌아간다라고 기록되어 있습니다. Екклесиаст 12 глава с 1 по 7 стих сказано, что плоть возвращается в землю, а дух отправляется к Богу. 우리 인생은 한 번 태어나서 일생을 살아갑니다. Наша жизнь является единственной жизнью. 그런데 죽는 날짜를 하나님이 다 정해 놓으셨습니다. Но Бог уже знает последний день нашей жизни, то есть Он уже определил. 그럼 여기에서 день 우리는 нашей 중요한 смерти. 사명을 발견하셔야 됩니다. Поэтому из этого пункта мы должны с вами выявить свою миссию. 모든 인간은 살아 있을 때에만 구원의 기회가 주어집니다. Все люди могут получить спасение только лишь при жизни на земле. 우리는 하나님의 은혜로 전도자를 만나서 구원받았습니다. Мы с вами Божьей благодатью встретились с благовестником и получили спасение. 하나님은 한 영혼을 천하보다 더 귀하게 여기십니다. Бог ценит каждую душу больше, чем вся Вселенная. 그러면 우리의 인생을 무엇을 하다 가야 되는지 한번 생각해 봐야 됩니다. Поэтому сами должны подумать хорошенько, на что мы должны полагать всю свою жизнь. 우리가 전도해야 될 이유와 사명이 여기에 있습니다. Именно вот в этом пункте заключается причина, почему мы должны с вами проповедовать и миссионерствовать. 그러면 살아 있는 동안에 우리는 무엇을 남겨놓고 가야 될까 기도해 보셔야 됩니다. Мы с вами должны молиться и размышлять над тем, что мы должны после себя оставить. 그래서 우리는 복음 운동을 지속할 제자를 남겨놓고 가야 됩니다. Мы с вами должны оставить после себя учеников, которые будут продолжать движение проповедования. 다음 세대에 복음 운동을 지속할 렘넌트 제자를 남겨놓고 가야 됩니다. Мы
Мы с вами должны оставить после себя ремнантов, которые будут продолжать движение проповедования в следующих поколениях. 여기에서 전도자의 중요한 기도 제목이 발견되셔야 됩니다. Мы из 8 пункта должны выявить важные темы молитвы. 그리고 하나님의 심판입니다. 9 основание веры – это Божий суд. 누가복음 16장 19절로 31절에 분명히 내세가 있음을 성경은 약속하고 있습니다. Луки 16 глава, с 19 по 31 стих сказано, что непременно есть загробный мир. 인간의 영혼은 불멸이기 때문에 빌립보서 3장 20절에 구원받은 성도는 천국으로 갑니다. И так как есть у человека дух, поэтому сказано Филиппийцам 3:20, что спасенные души идут в рай, в Царство 마태복음 Небесное. 25장 41절에 구원 못 받은 영혼은 마귀를 가두는 지옥에 끌려갑니다. И Матфея 25:41 сказано, что неспасенные пойдут в ад, который подготовлен для дьявола. 죽음은 영원한 세계로 들어가는 문이 되어집니다. Смерть плотская, да, это дверь в вечный мир, загробный вечный мир. 사도 요한이 요한계시록 20장 13절에 영원한 세계라고 기록해 놓았습니다. В Откровении 20:13 сказано, что, значит, Иоанн сказал, что есть вечный мир. 말라기서 3장 16절로 18절에 보면은 악인은 지옥으로 가지만 의인은 영원한 천국으로 간다라고 말라기 선지자가 알고 있었습니다. И также Малахия, 3 глава, 16 значит, 16 стих, 18 стих сказано, что, значит, праведник идет в рай, а грешник идет в ад. 누가 악인입니까? 그리스도 믿지 않는 사람이 악인입니다. А кто является грешником? Те, кто не верит в Иисуса Христа. 로마서 6장 16절에 보면은 죄의 종으로 인간은 살아갑니다. Значит, и Римлянам 6:16 сказано, что люди живут как рабы греха. 예수를 믿는 사람은 로마서 6장 22절에 하나님의 종으로 신분이 거듭났다라고 기록되어 있습니다. Но верующие люди в Римлянам 6:22 сказано, что освободились от греха и стали рабами Богу. 구원받은 영혼이 의인입니다. Спасенные души – это праведники. 구원받지 못한 영혼이 악인입니다. А те, кто не получили спасения, это грешники. 그래서 성경은 없으면 좋겠는데 불신자는 없기를 바라는데 천국과 지옥, 내세가 실존하고 있음을 성경이 정확하게 약속하고 있습니다. И как вот неверующие говорят, что лучше бы не было бы ада, да? Но Библия нам точно конкретно говорит, что есть загробный мир, есть рай и ад. 자, 그럼 여기서 우리는 중요한 응답을 확인하셔야 됩니다. Мы с вами здесь должны выявить точный ответ. 우리는 예수 믿는 순간 우리 이름이 하늘나라 생명책에 딱 기록되어 있습니다. Как только мы верим в Иисуса Христа, наше имя в этот же момент записывается в книге жизни на небесах. 그래서 우리가 예배드리고 기도하는 것은 보좌의 축복을 누리는 겁니다. И когда мы с вами молимся и приносим богослужение, мы наслаждаемся благословением престола. 그리고 우리가 기도하는 것은 그 하나님 나라가 임하는 시간입니다. И когда мы с вами молимся, на нас ходит Божье Царство. 그리고 우리가 하고 있는 전도와 선교는 하나님의 나라의 일이 이루어지는 겁니다. А когда мы совершаем проповедание и миссионерство, тогда совершаются дела Божьего Царства. 제자들이 예수님께 질문하는 내용이 나옵니다. Значит, ученики спрашивали Иисуса: 예수님, 우리가 하나님이 원하는 일을 하고 싶은데 무엇이 하나님이 원하는 일이냐 질문합니다. Ученики спрашивали Иисуса и говорили: Иисус, мы хотим делать то, что Бог желает, чтобы мы делали. Что мы должны делать? 그랬더니 예수님이 제자들에게 나를 믿는 것이 하나님의 일을 하는 것이다 이렇게 말씀하셨습니다. Тогда Иисус им ответил, что дело Божье – это верить в Меня. 여러분이 그리스도를 믿는 게 하나님 일입니다. Мы с вами верим в Христа, в имя Христа. 불신자에게 그리스도의 비밀을 말하는 것이 하나님의 일입니다. Дело Божье, то есть верить в Христа, и также дело Божье – это говорить имя Христа неверующим. 우리 후대들에게 예수가 그리스도라는 사실을 증거하는 것이 하나님의 일을 하고 있는 겁니다. И также Божье дело – это нашим потомкам передавать об имени Христа. 그렇다면 우리의 남은 인생 여정을 어떻게 살아야 되느냐? 전도자로 사셔야 됩니다. И как же мы должны прожить оставшиеся дни нашей жизни? Мы с вами должны прожить как благовестники. 하나님은 하나님의 상급을 준비하고 계십니다.
потому что Бог готовит свою награду. 베드로전서 1장 9절에 우리가 복음 전에서 구원받은 한 영혼이 하나님이 우리에게 주시는 상급입니다. Как сказано 1 Петра 1:9, что каждая душа является венцом, который мы получим от Бога. 그래서 영혼 사랑하고 영혼 구원하는 일에 우리의 삶이 드려지는 것이 가장 가치 있는 인생입니다. Поэтому если мы будем с вами отдавать свою жизнь ради любви к душам, ради спасения душ, тогда мы проживем с вами самую ценную жизнь. 다니엘서 12장 3절에 하나님이 다니엘에게 많은 사람들을 옳은 길로 인도하는 것이 하늘에 있는 별과 같이 빛나게 될 거라고 약속하셨습니다. И далее Даниила 12:3 сказано, что те люди, которые будут вести многих к правде, будут сиять как звезды. 많은 사람들은 틀린 길을 가고 있습니다. Потому что большинство людей идут неправильным путем. 많은 사람들이 멸망의 길을 향하여 가고 있습니다. Большинство людей идут по пути погибели. 자기가 멸망의 길로 가고 있다라는 것조차도 모르고 마귀에게 끌려다니고 있습니다. Но они даже не догадываются, что они идут по пути погибели, потому что их ведет туда дьявол. 우리는 현장에 생명의 길을 전달하셔야 됩니다. А мы с вами на месте действия должны передавать им путь жизни. 만나는 모든 사람에게 구원의 길을 제시할 구원의 길을 전달하셔야 됩니다. Всем людям, с которыми мы встречаемся, мы должны передать путь спасения. 빌립보서 4장 1절에 빌립보 교회 안에 중직자들이 갈등이 왔습니다. Филиппийцам 4:1 сказано, что в церковь филиппийскую пришел конфликт между лидерами простых верующих. 그래서 사도 바울이 편지를 보내는데 구원받은 한 영혼이 나의 사랑이요 기쁨이요 천국에 가서 내가 받을 상급이라고 고백합니다. Поэтому Павел написал им письмо и сказал им: «Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, радость и венец мой, стойте как Господи возлюбленные». 그러면서 빌립보서 4장 6절 7절에 그 보석 같은 메시지가 나오죠. 모든 일에 기도와 간구로 감사함으로 기도하여 한 사람 한 사람의 생각과 마음을 지키라고 말합니다. И поэтому далее он тоже пишет, что, значит, я молюсь за каждого с прошением и благодарением и люблю. 교회 안에 성도들끼리 갈등이 있을 수 있습니다. Конечно, среди верующих в церкви может быть конфликты. 하나님이 교회 성도들을 모으셔서 함께 원팀이 되어져서 지역을 살리고 세계를 살리고 후대를 키우기를 원하십니다. Но Бог желает, чтобы верующие одной церкви стали одной командой для того, чтобы спасти район, который находится, ремнантов, которые живут в этом районе, и весь мир. 데살로니가전서 2장 19절로 20절에도 내가 복음 전에서 구원받은 그 영혼이 나의 면류관이라고 바울이 고백했습니다. И также 1 Фессалоникийцам, 2 глава, с 19 по 20 стих, также Павел говорил, что каждая душа, которую он спас, является венцом. 예수님께서 마태복음 10장 40절로 42절에 제자에게 물 한 잔을 줘도 거기에는 상급이 있다라고 말씀하셨습니다. И также Иисус сказал ученикам, Матфея 10 глава, с 40 по 42 стих, что даже если вы дадите, значит, чашу холодной воды, то тоже не потеряйте награду своей. 제자가 무엇이길래 제자의 삶이 무엇이길래 제자에게 냉수 한 그릇을 대접했는데도 거기에 상급을 줄 만큼 그 제자가 무엇을 갖고 있기 때문일까요? Насколько драгоценна жизнь ученика, что даже если мы дадим этому ученику чашу холодной воды, не потеряем награды своей. Насколько ценное имеет этот ученик? 복음의 가치를 설명하고 계신 겁니다. Здесь объясняется ценность благой вести. 생명을 살리는 일의 가치를 지금 예수님이 설명하고 계시는 겁니다. И также Иисус объясняет ценность дела спасения жизней. 제자는 현장의 문제가 영적 문제임을 정확하게 알고 영적인 해답 대신 그리스도를 전달하는 증인입니다. Ученики — это те люди, которые знают, в чем заключается настоящая духовная проблема человечества и дают точно конкретный ответ на эту проблему. 여러분, 그리스도는 생명입니다. Жизнь Христа. 그리스도를 전했다 말은 저주와 재앙을 해결하는 답을 전달했다 말이에요. Если вы говорите о Христе, это означает, что вы даете ответ, который разрешает проклятие и бедствие. 사탄 귀신은 아무것도 두려워하지 않습니다. 사탄의 권세를 멸하신 그리스도만 두려워합니다. Сатана и бесы не боятся никого, кроме Христа. 우리가 열심히 살고 선하게 살고 돈 많이 모으고 헌신 많이 해도 천국을 살 수가 없습니다.
И даже если мы будем жить с вами хорошей жизнью, творить добрые дела, много зарабатывать денег и много приносить пожертвований, мы с вами не можем попасть этим всем в Царство Небесное. 그리스도만이 우리를 지옥에서 천국으로 호적을 바꿀 수 있는 분입니다. Только Христос может изменить нашу прописку и поменять ее с прописки в аду на прописку в Царстве Божьем. 그 그리스도만이 우리 인생의 죄 문제를 해결하는 답입니다. Только Он является тем ответом, который решает проблему нашей жизни. 그 제자가 그리스도의 복음을 들고 가서 복음을 전하는 그 일이 가치 있다라는 걸 설명하시는 겁니다. Иисус в этом месте Писания объясняет, что самое ценное дело — это когда мы идем на место действия и говорим о жизни Христа. 그래서 전도자에게는 반드시 하나님이 상급을 예비해 놓으셨습니다. Поэтому непременно Бог для благовестника подготовил свою награду. 그래서 우리 렘넌트들에게 전도자의 삶을 살고 전도자의 여정을 가야 될 이유와 가치를 계속 포럼해 주셔야 됩니다. Поэтому мы сами должны постоянно с ремонтом проводить форум и говорить им о ценности жизни благовестника, почему нужно жить жизнью благовестника и идти таким путем. 마태복음 7장 24절로 25절에 반석 위에 집을 지으면 비바람이 몰아쳐도 무너지지 않는다라고 예수님이 말씀하셨습니다. В Матфея 7 главе Иисус сам говорит, что если мы поставим дом на камне, то он не разрушится. 근데 모래 위에 집을 지으면은 비바람이 불면 다 쓸려간다 그랬습니다. Но если же мы построим дом на песке, тогда придет дождь или там ветер, и этот дом разрушится. 우리가 사람이 사는 집을 지을 때도 반석을 튼튼하게 하고 골조를 세워서 건물을 짓습니다. Даже когда мы строим с вами какие-то физические дома, мы тоже хотим построить на прочном основании, поэтому возводим этот фундамент. 여러분, 저와 여러분의 신앙생활은 영적 싸움을 하는 삶입니다. Мы с вами живем жизнью веры, это означает, что мы ведем духовную битву. 눈에 보이지 않는 사단과 귀신의 실체가 실제로 존재하고 있습니다. Вы должны знать, что дьявол, бесы и темные силы по-настоящему существуют. 구원을 빼앗아갈 수 없다라는 것을 마귀가 알고 있습니다. Дьявол знает, что он не может у нас отнять спасение. 그러나 신앙생활을 무너뜨리는 게 사단의 전략입니다. Но что он делает? Он разрушает нашу жизнь веры. 불신앙에 빠지게 하고요. Делает так, чтобы мы впадали в неверие, 그리스도의 비밀을 모르게 하고요. чтобы мы не знали тайну Христа. 그 성령의 역사를 어둡게 하고요. Он закрывает для нас действие Духа Святого, чтобы мы не видели. 하나님 말씀 아닌 세상 이야기에 휩쓸려 가게 만들고요. Делает так, чтобы мы интересовались больше тем, что говорит этот мир, чем Словом 내가 Божьим. 누구인지 정체성을 모르게 하고요. Делает так, чтобы мы не знали, кем мы являемся. 하나님의 계획이 아닌 너를 위해, 너의 성공을 위해, 네 자신을 위해 살라라고 계속 사단의 메시지를 전달합니다. Но постоянно говорит, не живи ради Божьего плана, живи ради себя, живи ради своих планов, ради своего успеха. 그래서 하나님의 통치보다는 불안, 두려움, 염려에 빠져 살도록 계속 불신앙의 갈등의 시험에 빠뜨립니다. Он делает так, чтобы мы постоянно впадали в неверие, в конфликты, в искушение, чтобы мы впадали в страх, беспокойство, но не верили в Божье абсолютное правление. 한 번뿐인 우리 인생에 사명 없는 신앙생활 하도록, 그냥 교회 왔다 갔다 하는 신앙생활 하도록 사명을 놓치게 합니다. Он делает так, чтобы мы упустили свою миссию и прожили свою драгоценную единственную жизнь, просто приходя в церковь и уходя из нее. 이 땅에 사는 동안에 세상 것, 사단이 주는 것을 누리고 하나님 나라의 일인 전도와 선교를 놓치게 합니다. И даже он делает так, чтобы мы наслаждались мирскими какими-то вещами, тем, что сатана нам дает, но упустили важные Божьи дела, которые Бог желает совершить на этой земле. 그래서 전도자의 삶을 살아야 되는데 그냥 세상에서 누리는 삶을 살고 있습니다. А мы должны с вами жить жизнью благовестника, сатана делает так, чтобы мы жили жизнью, просто наслаждаясь этим миром. 오늘 이 신앙의 발판은 우리 자신부터 말씀으로 발판을 든든히 세우셔야 되고요. 후대에게 끊임없이 말씀으로 신앙의 발판을 세워주셔야 됩니다. Мы с вами должны в первую очередь в себе утвердить эти основания веры, а потом уже нашим потомкам точно конкретно передать эти основания веры. 기도하고 잠시 쉬었다가 말씀 나누도록 하겠습니다. Давайте помолимся и отдохнем. 하나님, 우리를 구원하셔서 하나님과 함께 세계복음화의 여정을 가도록 인도하심 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за то, что Ты позволил нам вместе идти по пути евангелизации мира. 하나님의 살아있는 말씀을 통해 우리의 신앙이 든든히 발판을 놓을 수 있도록 역사하여 주옵소서. Господь, воздействуй, чтобы через Твое живое действенное Слово Божье в нашей жизни были утверждены основания веры. 말씀이 우리 안에 각인되고 뿌리 내려지고 체질되어져서
하나님의 말씀에 사로잡힌 신앙생활을 할 수 있도록 인도하여 주옵소서. Господь, веди нас так, чтобы Твое Слово Божье стало нашим запечатленным корнем и сущностью, и чтобы мы были схвачены Словом Божьим. 우리의 신앙생활을 통하여서 영적 싸움에 승리하도록 역사하여 주옵소서. Воздействуй, Господь, чтобы мы в своей жизни веры имели победу в духовной битве. 우리의 신앙생활을 통하여서 세계복음화의 언약을 이룰 수 있도록 축복하여 주옵소서. Господь, воздействуй, чтобы через нашу жизнь веры был исполнен завет всемирной евангелизации. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молилась во имя живого Иисуса Христа.